Это, наверное, лучший город для жизни в России. Друзья, всем привет! Добро пожаловать на новый выпуск подкаста Russian Progress. Это проект по изучению русского языка через контент на русском. Включайте субтитры. И также на Бусти Патреоне вы найдете полную транскрипцию к этому и остальным выпускам, которые вы можете распечатать и перевести все незнакомые слова. Сегодня я хотел бы рассказать про свой новый город, в котором я живу. Это Калининград. Я сюда переехал где-то 8 месяцев назад. Сразу, кстати, извиняюсь за качество звука, потому что, не знаю, почему-то я захотел записать это видео именно здесь, потому что красивый вид на остров Канта, он же бывший Кнайпхоф, да, исторический район Калининграда, бывшего Кёнигсберга. Вот. Об этом чуть позже, но, в общем, да, здесь шумная дорога, поэтому не знаю, насколько хорошо меня слышно, но я это узнаю уже постфактум, когда я это запишу. Так вот, да, в конце лета прошлого года, 2023-го, я решил переехать в новый город. Вообще я родом из Новосибирска. Также я жил 5 лет в Петербурге и несколько месяцев на юге России, в Краснодаре. Вот. И, находясь в Новосибирске, я думал, куда мне поехать дальше. Выбрал Нижний Новгород, об этом есть ряд видео, но мне там не понравилось. В сентябре там было уже довольно холодно, исторических мест не очень много, да и как-то не нашел там квартиру подходящую, поэтому я решил попробовать заехать в Калининград, посмотреть этот город. Я сюда заехал и остался вот до сих пор 8 месяцев я уже здесь. И сейчас я пришел к выводу, что для меня это, наверное, лучший город для жизни в России. Конечно, у меня были мысли отсюда уехать, у меня есть список минусов в том числе, особенно в зимнее время, да, я хотел уехать отсюда. Но сегодня я хотел бы рассказать вам о плюсах этого города и почему этот город потенциально может стать вашим идеальным городом тоже. Ну и небольшая историческая справка для тех, кто вообще не в курсе. Калининград и Калининградская область – это бывшие немецкие территории, да, то есть до 1945 года, до окончания Великой Отечественной войны или Второй мировой, эти территории принадлежали Германии, это была Восточная Пруссия, которая очень долго, веками развивалась. По-моему, Кёнигсберг был основан еще в 13 веке. У этого города большая история. Была, по крайней мере. Ее можно было видеть сейчас, поскольку здесь проходили бои, да, здесь бомбили город. Мало чего осталось из исторических зданий. Тем не менее, эта территория отошла к СССР в 1945 году. И в 1946-м, через год, уже Кёнигсберг тогда переименовали в Калининград. И началась его новая история уже в составе России. Ищу 10 секунд тишины, чтобы записать хотя бы 2 предложения. Ну и раз мы начали говорить про историю, давайте начнем с такого плюса, то что здесь интересно находиться вообще в городе, в Калининграде, в области, потому что это историческое место. Оно не типично для России, необычно для России. Для меня, человека из Новосибирска, видеть какие-то немецкие кирхи, немецкую брусчатку, планировку и прочее интересно. То есть куда бы ты ни поехал, в какое бы село, в какую бы деревню ты ни поехал, в какой бы город, тебе везде будет интересно, потому что везде будет история. Второй плюс уже существеннее, поскольку это самая западная точка России, здесь и другой климат. И здесь гораздо мягче климат, гораздо приятнее. Например, опять же, повторюсь, я из Новосибирска, но я не люблю снег. Его, на мой взгляд, слишком много в Новосибе, да, и поэтому я оттуда уехал в Питер. Но в Питере тоже, как вы знаете, климат не шикарный. Там довольно холодно, за счет влажности еще это усугубляется, сильные ветра, то есть город на реке, на Балтийском море, да, Финский залив, поэтому Петербург и Новосибирск гораздо хуже для меня с точки зрения климата, чем Калининград. Здесь же практически нет снега, то есть он может быть месяц, и то вот столько, да. То есть зима практически бесснежная, ну а лето здесь начинается в мае. То есть вот с мая начинается прям нормальное полноценное лето и длится до октября. Хотя, опять же, я когда был здесь с сентября, да, когда я приехал,
я наблюдал. И получается, в сентябре листья были зеленые, в октябре листья были зеленые, в ноябре они начали желтеть, то есть весь ноябрь они еще были, но были желтыми. И вот только в декабре начали опадать листья, в конце ноября. И вот уже зимой тут депрессняк. Тут, конечно, не так холодно, но депрессивно. Но в летнее время здесь прекрасно, потому что очень много зелени, очень много деревьев. Вот. Да, конечно. Еще очень важно, у нас есть еще один регион России, где комфортный климат, это юг, то есть Сочи, Краснодар, Крым, там, в принципе, комфортно. Но там есть нюанс, это адская жара летом. То есть летом тут там очень жарко, даже здесь сейчас, вот у нас, не знаю, градусов 25, мне уже жарко и, не очень комфортно, если честно, вот на открытом солнце, особенно когда нет деревьев, нет тени. Вот, а там это бывает до 40 градусов. Калининград в этом плане выигрывает, конечно. Плюс здесь влажно, здесь недалеко море, но при этом, в отличие от Петербурга, город не находится непосредственно на побережье, то есть он в 40 километрах от побережья, и здесь не так холодно зимой, не такие сильные ветра, а вот в Зеленоградске или в Советске, в прибрежных городах, там уже попрохладнее. Поэтому Калининград идеален, в принципе, с точки зрения климата, наверное, в России, да, лучше я не знаю, что может быть. Следующий очень важный лично для меня аспект, на который я всегда обращал внимание в Новосибирске, в Петербурге, даже в Москве, в принципе, везде вообще в России, кроме Сочи, может быть, кроме Краснодара, это грязь. Грязь, которая преследует тебя всегда и везде, кроме лета. Вот что в Новосибирске, не знаю, с чем это связано. Может, то, что открытый грунт, то есть просто много земли без асфальта. Может, то, что посыпают лед песком. Может, то, что, в принципе, много машин, много заводов каких-то. В общем, в Новосибе очень грязно, особенно по весне. Я могу приложить фото, чтобы вы не думали, что я обманываю вас. И я думал, что это нормально, что это везде так, это просто весна. То есть весна равно грязь, особенно ранняя. Потом, когда я переехал в Петербург, казалось бы, да, второй город в России, самая красивая архитектура, самые красивые дома, то есть все должно быть шикарно. Но нет, вот в Питере особенно любят посыпать тротуары песком, и за счет этого этот песок, когда лед и снег тает, разлетается по городу, покрывая все фасады, машины, и просто трэш происходит. Я помню, как, когда я жил в Питере, после каждого выхода на улицу я приходил домой и приносил на ботинках эту грязь просто, и это была проблема. Так вот здесь, в Калининграде, этой проблемы нет. И я просто невероятно рад, что есть в России город, который чистый 24/7, круглый год. Это легко определить вот еще по бортам машин, да, то есть если они черные, то вы где-то в России, да? Здесь, кстати, говорят в России, там. Здесь же машины, общественный транспорт чистые, фасады чистые, дороги чистые. Понятно, не идеальная прям чистота, но гораздо чище, чем вот в городах, где я жил и где был. И для меня это огромный плюс. Здесь, опять же, лучше экология, потому что здесь, в принципе, меньше машин, здесь больше деревьев. В принципе, такой благоприятный климат, влажный, очень хорошо дышится. Я это заметил, когда я приехал еще в сентябре. Так что вот чистота и экология – это огромные плюсы для меня, вот, именно этого города, Калининграда. Что дальше у нас? Да. И этот плюс, наверное, будет особенно интересен иностранцам, которые меня смотрят. Здесь очень недорого. Здесь очень низкие цены, даже если сравнивать с другими городами России, с миллионниками. Я заметил это сразу, когда, вот опять же, в сентябре я был в Нижнем Новгороде некоторое время, да, и приехал сюда, и сразу же заметил, что цены на все ниже. На продукты я не знаю, если честно. Возможно, кто-то говорит, что здесь выше цены на продукты. Я как-то не сравнивал, но именно там, поесть, там, в кафе сходить, кофе
хостел, тогда я в хостеле еще жил. Сейчас уже снимаю квартиру, да, и, например, аренда жилья, вот я снял в Амалинау, в очень хорошем районе. Я вот недавно рассказывал своему другу-британцу, за сколько я здесь снимаю квартиру. Он не поверил, он думал, я снимаю какое-то общежитие, комнату в общежитии за эти деньги. Но нет, я снимаю двухкомнатную квартиру в очень хорошем районе с балконом, в принципе, аккуратную, эстетичную, за 25 тысяч рублей с коммунальными платежами уже включенными. То есть 20 за квартиру и 5 коммунальные платежи. То есть 250 евро плюс-минус здесь стоит снять квартиру. Это не самая низкая цена, но это вот за мою квартиру, возможно, она стоит больше, да, чем я плачу, но тем не менее вот мне удалось найти такую квартиру. И только представьте, вы, богатый буржуа из Запада, приезжаете жить в Калининград, зарабатываете удаленно у себя на Западе, живете здесь на 1000 евро, и как же хорошо вы здесь можете жить, представьте только. Вот. Так что это огромный плюс и для меня. Я здесь уже начинаю присматривать себе недвижимость, потому что хотел бы здесь прям обосноваться. Вот, поэтому напоминаю, что у меня есть Boosty Patreon, там есть транскрипции, экстра подкасты, дополнительные материалы и абонементы на уроки. Если хотите говорить на русском, развивать свои разговорные навыки, то переходите по ссылочке на Boosty Patreon, подписывайтесь, и будем с вами раз в неделю или 2 раза в неделю говорить по 45 минут. Или же, если вы хотите заниматься дольше по времени и чаще, то есть индивидуальные тоже возможности на сайте russianprogress.com. В общем, заходите, я сейчас готов работать, не покладая рук, просто пахать как папа Карло, как лошадь, чтобы здесь заработать себе на квартирку и жить припеваючи. Вот. Что там еще, какие плюсы? Ну, в целом, можно сказать, наверное, про уровень инфраструктуры, про состояние общественного транспорта, про кафе, заведения, про сервис, про все. Здесь не хуже, чем в Москве или Петербурге. Ну, хуже, чем в Москве. То есть лучше Москвы, только я не знаю что. Ничего нет в мире, в принципе. Но я не заметил, что здесь хуже дороги или хуже сервисы, хуже медицина, хуже. То есть здесь все на достаточно высоком уровне. Здесь проводят реставрацию зданий. Вот особенно в последнее время начали. Сначала чемпионат мира простимулировал, да, развитие города. Потом пандемия, начали туристы из России ездить сюда. И область начала подниматься, потому что на самом-то деле она довольно небольшая по населению. Здесь всего 1 миллион человек. На всю область это для России очень мало. А в самом Калининграде живет 500 тысяч. Но, тем не менее, город развивается. С какими-то аспектами я не согласен. Например, там качество реставрации не такое, как в Петербурге, может быть. Тротуары где-то отсутствуют, освещение и прочее. Но это мелочи, это все со временем наверстается. Но в целом курс неплохой. Вот единственное, сразу даже в этом видео про плюсы скажу про главный для меня минус. Это то, что здесь до сих пор фокус на автомобили, да, то есть такой вот курс на автомобилизацию. Где-то убирают пешеходные переходы, где-то ставят заборы. Ну, то есть это общероссийская тенденция, и это, конечно, огорчает. Но, тем не менее, здесь есть и велодорожки, да, хоть они и не связаны между собой, они появляются и исчезают случайным образом, но вроде как есть какие-то движения в сторону развития альтернативных, экологичных средств передвижения. Это здорово. В общем, я надеюсь, что машин будет здесь меньше, что будет тише, приятнее, комфортнее, безопаснее. Очень важно, потому что у нас очень быстро ездят машины по городу, штрафы копеечные просто, то есть за там 2500 рублей, то есть там 25 евро ты можешь ехать безлимитно, то есть ты можешь 200, 250 и 300, то есть, ну, вообще абсолютный бардак в этом плане, но рано или поздно, я думаю, что-то в этом поменяется, и Калининград как будто
у него есть такие шансы, потому что рядом Европа, рядом Польша, рядом Литва, где уже ребята переходят с машин на общественный транспорт, на велосипеды, развивают велоинфраструктуру, и здесь, мне кажется, это в первую очередь будет реализовано. Что еще сказать? Ну, опять же, поскольку это видео адресовано иностранцам, скажу еще один такой плюс, как бы их много, и, возможно, я сделаю еще видео или на стриме расскажу, но лично для вас, мне кажется, огромным плюсом является расположение. То есть, как я уже сказал, рядом тут Польша, рядом Литва. Соответственно, вы можете очень удобно сюда заезжать, выезжать. То есть, например, набрасываю такой сценарий. Живете в Калининграде, там, прилетаете в Гданьск, например, есть город Гданьск такой в Польше, на севере, и на автобусе едете в Калининград. Все, там живете, захотели вернуться, там, навестить родственников, попутешествовать. Спокойно через границу проехали, вас, как иностранца, как белого человека, пропустят, нас, русских, не пускают. Как бы русофобии, расизма нету, да, но нас, русских, не пускают туда, а вас, вас пустят. Ну, ладно, не суть. Короче, в общем, да, вы можете жить тут и за несколько часов, за 3-4 часа попасть в ЕС. То есть вот, и вы вот так вот перемещаетесь, и даже не обязательно жить в России, то есть это просто уже так для единиц я рассказываю, но если вы хотите поехать в Россию, сейчас самое лучшее время, потому что сейчас лето, сейчас тепло, ну, я говорю лето, у нас май сейчас, да, но такое ощущение, что уже лето. И вы можете использовать вот такой маршрут, он очень удобный, у меня сейчас друг собирается из Франции приехать в Калининград, мы с ним обязательно запишем видео, как он это сделал. Ну, в общем, да, вы прилетаете в Варшаву или в Гданьск, и на автобусе едете в Калининград, из Калининграда уже до Москвы, до Питера долетаете на самолете. Вот. Можно, в принципе, за небольшие деньги попасть в Россию таким образом. Главное, чтобы у вас была виза, но я надеюсь, что вы знаете, есть упрощенные визы. В общем, да, мы уже отошли от основной темы. Такие основные плюсы для меня жизни этого города. То есть, опять же, здесь красиво, интересно, да, это историческое место. Здесь хороший климат, здесь чисто, да, хорошая экология. Здесь низкие цены достаточно и удобное расположение, да, то есть, опять же, рядом море, полчаса, доехал до моря, захотел попутешествовать, поехал в Европу, ну, когда-то, сейчас пока не пускают, но вот в будущем. Вот, в принципе, этого уже достаточно, чтобы здесь жить и наслаждаться жизнью. В общем, на этом на сегодня все. Спасибо, что посмотрели. Надеюсь, я вас вдохновил хотя бы посетить Калининград. Спасибо всем спонсорам, всем, кто поддерживает проект на Boosty Патреоне. Очень вам благодарен. И спасибо ученикам. Очень нравится с вами общаться. Записывайтесь тоже на занятия. Будем обсуждать Калининград, другие города и все что угодно. Все. Всем пока.